Всем привет, дорогие друзья. Мы продолжаем проходить Crysis. На загрузку забыл поставить. Так, дошли мы до пещеры. Сейчас будем заложников освобождать. О как. Хо-хо. Намат, не вижу твоего сигнала. Включи прибор ночного видения.
силы. Максимум скорости. Максимум силы. Максимум силы. Максимум скорости. Максимум силы. Максимум скорости. Я уже устал ждать! Заряды на месте! Можно начинать! Зависят. Сейсмическая активность, всплески излучения. Все это из-за объекта. Слышали, что сказал мой отец? Он хотел предупредить вас. Мы не можем Да, кажется, я поняла. Наконец-то! Я зафиксировала необычное электромагнитное излучение. Параметры меняются. Да, что происходит? Послушайте, перед тем, как связь пропала, с раскопа пришел сигнал. уже не важно. Генерал, что-то передает сигналы в эту постройку. Нам надо выяснить, что... Хватит! Так, вот и убийца, который положил моих людей. Спасибо, что пришел. Взять его. Береги силы. Твой нанокостюм отключен. Твой путь окончен. Генерал, интенсивность излучения в храме стремительно возрастает. Хватит лицемерить, доктор! Мы все знаем, что это не просто храм. Разве ЦРУ будет интересен храм? Разве Пентагону будет интересен храм? Разве ему будет интересен храм? О чем вы говорите? Кажется, мы открыли самый мощный источник энергии в мире. Возможности безграничные. И ваше правительство тоже хочет проникнуть туда не менее, чем мы. Я этого не допущу. Черт, энергии мало! Держи напряжение! Время. Прошу. Вы не понимаете, что вы делаете. Действуем по плану. Она права! Остановитесь! Вы убьете всех! Боже мой! Молчать! Группа Альфа, внимание! Смотрите на великое свершение! Взрывайте! Взрывайте! Нет. Это звездный час нашей Родины! Максимум силы. Максимум Остановите его! Максимум скорости. Максимум силы. Максимум скорости. Достаточно времени. Как так? Остановите его! Максимум силы. Так, надо находить оружие. Остановите его! Максимум скорости.
Ты бы уже умер. Ты у меня попал. Ага. Сюда! Сюда! Я знаю, где выход. Сейчас все провалится вниз. Мисс Розенталь, надо выбираться отсюда. Похоже, выход где-то на верхних уровнях. Идем. Кто вы? Боец спецназа США. Мой папа. Он остался там, на раскопках. Он не выжил. Извини. Этого я и боялась. Ловушка! Здесь есть другой выход. Нет, вряд ли. Номан, как слышно? Это Гриф-4 от майора Стрикленда. Я здесь с Еленой Розенталь. Нужна эвакуация. Сможешь пролететь в пещеру? Черт, Номан, не слишком ли... Ладно, жди, снижаюсь. Ну давай. Открывается! Ниже нельзя, Номан! Можем задеть стену! Подходи к обрыву. Придется прыгать. Давайте, леди, прыгайте, я поймаю. Сейчас! Держись! Номан! Гора рушится! Мы не можем оставаться здесь! Не бросайте его! Мы принимаем твой сигнал. Номад, выбирайся на поверхность. Мы тебя подберем. Ага, подберете. Ну, что дальше? Чудесно. Максимум скорости. Номан, слышишь меня? Слышу тебя, Гриф-4. Я еще там. Вход в пещеру завален. Есть другие выходы? Нет, Гриф. Только вглубь. Ладно, сиди тихо. Я пришлю подмогу, мы вытащим тебя оттуда. На это уйдет несколько часов. Попробуй пробраться вглубь пещеры. Как скажешь, Номад. Но на твоем месте я бы позаботился о боеприпасах. Никто не знает, что ты там найдешь. Максимум сил. Максимум скорости.
Гриф, связь пропадает. Как слышно? Прием. Гриф, как слышно? Попробуй усилить видеосигнал. Надеюсь, это поможет. Буду описывать то, что вижу. Я в каком-то туннеле или пещере. Стены похожи на кристаллический камень, но более правильной формы. Никогда такого не видел. Здесь темно, холодно. Очень холодно. Стены необычные, как ракушка. Похоже на органику, надеюсь, вы все это видите. Заметил движение. Черт, это та же тварь, что убила пророка. Что за... Сила тяжести пропала. Стабилизирую себя с помощью двигателей. Надо только освоиться чуток. Ну, что-то сломано. А, дверь. Черт, что это было? Свет. И меня убила палка. Недостаточно энергии. Заметил движение. Черт, это та же тварь, что убила пророка. Что за... Сила тяжести пропала. Стабилизирую себя с помощью двигателей. Надо только освоиться чуток. Черт, что это было? Максимум силы. Такое ощущение, будто меня что-то выталкивает. Попробую все-таки пройти. Максимум скорости. Я здесь не один.
их обесточить. Кажется, получилось. Куда ты спряталась? Максимум брони. Кто бы это ни был, теперь он мертв. Так, значит, туда наверх надо. У них здесь просто производство целое. Это внеземная агрессивная раса. Захожу в какую-то большую пещеру. Что это за место? Только так.
2. Да, так и сделаю. Достаточно энергии. Он, наверное, вниз. Да, только знать бы куда точно. Максимум сил. Максимум скорости. Максимум брони.
опять этот шум. Похоже, все может рухнуть в любую минуту. По пещере проходит какой-то провод. Выглядит как нечто живое, но, кажется, по нему течет ток. Эти твари сюда много чего притащили. Еще больше механизмов. Только они совсем другие. Сразу стратим. Кажется, эти ворота открываются с определенной периодичностью. Попробую проскочить. Не любите вы зажигательные, да? Максимум скорости. Максимум брони.
Где я? Черт возьми. Ну и скорость. Максимум скорости. Здесь целая армия этих машин. Кажется, они готовят вторжение. Что за черт?
Недостаточно энергии. О, черт! Майор Стрикленд, если слышишь меня, немедленно уводи всех с острова. Эти твари пробуждаются. Максимум брони. Максимум скорости. Недостаточно энергии. О, черт! Майор Стрикленд, если слышишь меня, немедленно уводи всех с острова. Эти твари пробуждаются.
очень четким, как будто ты на поверхности. Начинаю трансляцию твоих видеоданных в штаб. Я вижу свет. Идем по твоему сигналу. Похоже, здесь выход, но ближе не подойти. Дистанция обнаружения... Вот и он. Номад, видим тебя. Берегись! Черт, я сбит! Сбит! Максимум скорости. Номад, ты еще жив? Так, на этом мы закончим. Всем пока. Подписывайтесь, ставьте лайки.